Длинномеховая жизнь твоего сердца. Твое сердце мамонт, покрытый длинным теплым мехом. Теперь таких нет. Вымерли, вымерли, потому что вымерзли, замерзли, несмотря на огромные размеры, целые горы тепла, целые пещеры из меха. Иногда откапывают и попадаются целые экземпляры. Твое из таких, в его тени может спрятаться целая деревня. Согреет, укроет, позаботится. Оно сбережет их. Оно готово заполнить своей любовью весь мир. Почему только я вне твоего мехового мира, вне твоего мехового мха? Быть может, твоему сердцу пора сходить к парикмахеру? Миллионы лет с одной прической. Нужно позаботиться о себе, идти в ногу со временем. Не отставать от моды. Можно сделать асимметричную стрижку или вообще побриться налысо. На крайний случай хотя бы заплести косички, чтобы были просветы, просветы в твоей тотальной заботе о бытии мира. Пора позаботиться о себе. Я думаю, мне понравится твой новый образ. Новый образ твоего сердца, длинномеховая жизнь твоего сердца.